Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія СТЕП має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм тайм По теплу. на сьогоднішній день ми можемо сказати: В середу була внеочередна сесія, яка нам необходима була для того, щоб перерозпределити наші деньги, нашого бюджету і оплатити долги. ДТЭКу за электричество и долги Днепропетровск газу. Это долги прежних лет, прежних отопительных сезонов, которые накопились у коммунального предприятия «Желтовод теплосети». Общая сумма превышает 5 миллионов гривен. Сессия внеочередная прошла в среду. Депутаты, я благодарен за работу, все проголосовали. И в четверг эти деньги уже ушли по назначению. Следующее еще же история имела продолжение. Теперь же надо получить лимиты на газ в Нафтогазе. Итак, в четверг ушли деньги ДТК и Днерпетросгазу. А теперь надо ехать в Киев. В 10 утра, в пятницу, в Нафтогазе, руководитель городского предприятия Желтовую теплосеть уже находился с графиком погашения задолженности. В нафтогазе Донченко Сергей Александрович. Это еще одно условие, необходимое для получения лимитов на газ. Этот график их не устроил по ряду причин. В этот же день в пятницу его заместитель Ковренко Александр Владимирович делает другой график, находит меня в третьей школе, где я нахожусь по проверке питания. Этот график мной подписывается. И в этот же день этот график уезжает с новой почтой в Нафтогаз Украины. Все, что требуется от города, от коммунального предприятия Желтого Степлосеть, мы сделали. Теперь вопрос о моноп... за монополистом, который даст нам лимиты, то есть в конце концов даст отмашку на подключение газа к городу или не даст. Такая же проблема у всех городов Украины. Но я так понял, только Винница подключена. К газу без всяких проблем. Самое да, самое первое. По поводу электричества. Электричество, еще раз, в четверг, четверг мы проплатили долги за электричество. ДТЭК при общении со мной еще в пятницу перед этим договорились, что они получают тело в задолженности 2,3 миллиона и подключают город к свету. В четверг они получили деньги и в, четверг, и в четверг вечером они подключили теплосети к свету. В пятницу теплосети запускает насосы и начинает прокачивать воду, которая находится в сетях городских, для того чтобы определить, где же есть прорывы, чтобы не получилось, как в Киеве, подключают тепло, а потом начинают ликвидировать порыв. Поэтому была прокачка. На пятницу проблем не было. На сегодняшний день есть проблема со старым районом, в районе Хмельницкого где-то. Да. То есть, ну по крайней мере устранят эту, эти порывы сейчас без теплоносителя, потому что потом будет очень дорого устранять эти порывы, когда мы нагреем воду и она выльется просто на землю. Если вам действительно потребна эффективная реклама. Телекомпанія «Степ» має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у «Прайм Тайм».